Привет, друзья! С вами международный мастер Матвей Щербин, и мы продолжаем рубрику «Обучение в игре». Сразу скажу, что в конце этого ролика будет ответ на прошлую интересную позицию и новая задача для вас. А пока поехали. Соперника я уже, как всегда, нашел. В этот раз у нас соперник из Бразилии. Дефеса Франческо. Ух ты! Воу! Сыграла 1620 или сыграл 1626 партий в Rapid. Очень опытный соперник. Ну давайте попробуем что-то типа Грюнфельда разыграть за черных. Слон g7 и на конь c3, d5. e3. Тогда не будем торопиться с d5. Посмотрим на его поведение. Да, конь c3, d5. Очень интересная позиция была у нас. И чтобы вы не ждали, я решил решение ставить в конце, после этой партии. Ну и подготовил для вас новую классную позицию. Так что обязательно смотрим до конца. Ставим лайк прямо сейчас, не ленимся. Помогаем мне, да. И подписываемся обязательно на канал. Буду всем очень признателен, благодарен, друзья. Так, ну что, давайте поехали к делу. Конь c3, bc, c5. Пока у нас конь подвис, да. Давайте, конь c3, bc, c5. Вот и получается такие стандартные для Грюнфельда позиции. Рокировка слона, видимо, на a3 хочет поставить мой соперник. Пока выведем коня на c6. Слон a3 или как еще ему ходить-то? Да, вроде кроме слона 3, но ладья b1 еще есть ход такой адекватный. Слон a3, ладья b1, два адекватных хода. Задумался соперник, есть b6, ферзь c7 идея, там слон f5, допустим, уже в данной позиции. Потому что на b7 непонятно, что здесь слону делать именно в конкретной позиции, да. Но посмотрим. На слон f5, правда, он под e4 в будущем может попасть. Интересно. Обязательно в комментариях напишите ответ на позицию, которая будет в конце. Я вам покажу, как я уже сказал, прошлую и новую позицию дам. На размышление. Она будет несложная, но хитрая такая вообще. Классная, мне понравилась. Задумался соперник. Интересно. Слон d2. А что слону d2 делать? Я понимаю, что он защитил, видимо, пешку, что ли. Такое неочевидное решение. Слон d2. Слон упирает в свои пешки. Вроде нас учили так не делать. b6 хожу. Подкрепляю пешку c5. Сразу с пешкой b7 решил вопрос, потому что в таких позициях она всегда зависает. Ну и на ладья b1, например, да, например, уже слон f5 будет с темпом. Хотя, может, и до этого на ладья b1 слон f5 было, и на ладья бьет b7, конь опять с вилкой, да, такая идейка. То есть вы когда играете, друзья, в шахматы, вы всегда должны какие-то варианты заранее просчитывать, вперед какую-то тактику смотреть, искать. Я, кстати, сейчас играю в своей фирменной шахматной кофте, да, и здесь написан мой любимый вариант прямо на груди сицилианской защиты со слон c5, который вы знаете, конечно. Ну, кто, по крайней мере, следил, да, за мной, тот знает. Так, слушайте, а если мы e5 пойдем, за моим каналом точнее, если мы e5 пойдем, e5, d5, и тут есть конь a5, не очень, наверное, приятная для белых идейка. e4, что ли, подкрепит? Ну, конь c4, я думаю, если мы слона срубим, для нас уже не так уж и плохо. С другой стороны, конь может на d6 перейти в крайнем случае. Давайте e5 хочу проверить. Может, сразу сильнее было e5. Прошлым ходом. Вот мне хорошие ходы на следующий ход, как всегда, приходят, да? Если бы я с прошлым ходом сходил e5, и на d5 конь опять бы уже с темпом было, да, может быть, это было сильнее, соглашусь. А нету ли на d5 еще тычка e4? Вот это интересный момент. То есть на взятие я беру, и, наверное, нельзя бить ферзем, потому что подвисает слон на d2. Бить пешкой. Что это мне даст, да, главный вопрос. Дам слон h3 я пойду. И если ладья уйдет, то ферзь g5 шах и ферзь g2 мат. Ну да, соперник не пошел на эти варианты, но интересная такая рубка могла начаться. Слон b5, напали мне на коня. Кстати, и пешка подвисает, да? Это может грамотно сыграно. Про этот ход я как-то не подумал, честно говоря. Даже, может быть, зря его недооценил.
Теперь, если конь уходит, у меня забирают на e5. Если слон b7, то задумано, видимо, просто взятие и на e5 наглую пешку у меня отбирают. Но мне кажется, я же ее должен отыграть, хотя ферзь d5, f4 вообще не факт. Но там не должны быть какие-то у меня проблемы, конечно. Все равно, я думаю, что за счет активности, динамики, позиция должна выравниваться. Ну что, идем на этот вариант, больше не видно ничего. Слон b7, размениваемся на c6, у меня отбирают пешку на e5. Да, как-то неосмотрительно я за соперником проверил все возможности. Ну вот сейчас тоже слона на e5 отдавать, получать слабые черные поля. С другой стороны, опять же, есть понятие динамика. И динамикой вполне, может, я все и выправлю. Так себе звучит. Но в любом случае на c6 надо бить, там разберемся. Там уже будем думать дальше. Сдумал соперник. Нет, но если ему не идти на этот вариант, тогда у меня просто перевес, наверное, будет. То есть у него вариантов нет. Ему по-любому надо бить слон c6 и конь e5. Ну или de там. Ну de, наверное, плохо смотрится. Конь e5 надо бить, да. Ему надо бить слон c6, конь e5. И вот дальше... А дальше самое интересное. А дальше самое веселое. Нет, я, кстати, вижу, как я, наверное, отыгрываю сразу материал. Я могу пойти ферзь d5 и на f4 слон b5. Вот так вот, восклицательный знак. Именно выманить пешку на f4, ослабление на ферзь b5, срубить на d2 слона. Таким образом, у него лишняя пешка, но временно. У него тут висят две пешки, я их отыграю. Давайте еще раз про какой вариант я говорю. Слон c6, конь e5, слон e5, de, ферзь d5, f4, слон b5. Ферзь b5, ферзь бьет d2, висит две пешки. И одну из них я отыгрываю. Да, интересно посмотреть в конце в анализе, правильно ли я все размышлял. Так, а это что такое? Взял. Что это такое? Взял там. Ну ладно, беру пока. Не знаю, что это такое, но d4 точно надо брать. Надо разрушать центр соперника, пока он не пошел вперед. А что он хочет? Ну, ладьей, что ли, уйдет? На связке будет работать? Пока не понял. Взял еще раз. Пока я не понимаю, что он хочет. Где-то, видимо, хочет. Может, сейчас слон c3 пойдет, на связке поработает. Интересная заруба, да, такая получается? Просто взял. Я ж могу просто взять тогда. У меня пешка лишняя будет. Давайте еще раз проверим, может я с ума сошел. Взял, напал на ферзя. Он не может никуда слоном отойти. На взятие взял ферзем. И что, куда слон идет? На b4 не может, ферзь заберет. Больше некуда слону отойти. Взял, не знаю. Не вижу. Извините, не вижу. Взял. Ну и что, и куда слон? Да куда пешка лишь? Мне что, пешку подарили? Он, может, забыл, что слон b4 нельзя, что ферзь бьет это поле. Сейчас уже я грожу куда-то тоже, кстати, отпрыгнуть и слон ладью пощекочет. Немножечко пощекочет. Щекочет. Все, у меня сегодня с окончанием проблемы. Нервы ладье слон. Ну что, Франческо, ваш выход. Соперник из Бразилии, большой любитель шахмат. Причем в блиц сыграно почти 3000 партий. А в Rapid 1626. Да, интересно. Ну, слон h6 это единственный способ, конечно, да, попытаться разменять хотя бы слонов. Жалко, что я не могу отойти на g2, куда-то напасть. Ферзь g4 нету. Там срубит ферзь. Ферзь e4 есть, переход в эндшпиль. Надо ли мне в эндшпиль? Или не надо ли мне в эндшпиль? Вот в чем вопрос. Ферзь e4. Взял. Что это за эндшпиль получается? С лишней пешкой. Хотя так еще непонятнее. Ну так, правда, на g2. Просто мне кажется, мой-то слон при ферзях сильнее, чем его. Должен быть, по крайней мере. Должен быть. Все-таки при ферзях покатаем или разменяемся?
Не, мне кажется, давайте при ферзях покатаем все-таки еще. Немножечко покатаем при ферзях. Ушел ферзем на f6 и забираю королем на g7. Или может ферзем забрать? Да не, королем, а каким ферзем? Мне просто мой слон нравится, который создает проблемы пункту g2. Сейчас его ладья на 7 не попадает, у него ладья тоже подвисает. Ну и начнется борьба стандартная за открытой линией. Пока решила я ферзей временно сохранить. Может и ошибка это. Не удивлюсь, если компьютер покажет, что это вообще бред, да? Не удивлюсь, не удивлюсь. И вот он сейчас, смотрите, если его ферзь куда-нибудь отойдет, уже есть удар, слон бьет g2, ферзь g5 и забрал, да? То есть ему постоянно надо следить. Пошли. Открываем мы борьбу за открытую линию. Наверное, этой ладьей пойдем, чтобы это сюда, если что. То есть ему за всякими ударами за пунктом g2 надо глаз да глаз. Поэтому я и решил ферзей сохранить. Пускай немножечко подумает. Пускай немножечко подумает. Ну, h3 это, конечно, форточка хорошо, но я не думаю, что это для нас опасно. Усиляем вторую ладью на открытую. Хочу, чтобы он как-то где-то, может быть, дернулся и все-таки на g2 какой-нибудь удар прошел, да? Ну, пока плановые у меня ходы, вопросов нет пока по моим ходам, я думаю. Пока все планово. Пешка лишняя. О, смотрите, ладья d8, ладья d8. А на ладья d1 я могу взять и слон g2. Правда, там будет у меня две лишние пешки, но уже ферзевый эндшпиль. Ну, такой, при ферзях, да? Ферзевое окончание, оно не так понятно. Но он в него не идет вообще. Слона намертво он защитил тут. Навеки вечные он защитил своего слона. Что нам тогда сделать здесь можно? Ферзь g5 напасть на мат. Можно? Можно. Что так и сделать? Вынудить какое-нибудь ослабление. Давайте так исходим. Ничего не зевнуть. Ферзь g5. Напал на мат. Я понимаю, что есть ферзь b2 шаг, конечно. И потом слон f1. Ладья d2 я там могу заехать. Ну посмотрим. Сейчас. Главное понять еще, куда королем на ферзь b2 шаг отойти. Ну может на g8 не страшно. А может и страшно. Там какие-нибудь маты пойдут. Ладно, разберемся. Если что, на h6 я думал, но это вот это рискованная может быть, да, история. Эта история может быть рискованной. Задумался, уже приятно. Тут какую-то тактику не зевнуть бы. Пока мат в один ход висит, если что. Мне кажется, ферзь b2 шаг, садись слон f1, это единственное разумное решение. Вот другой вопрос, на ферзь b2 шаг, куда королем уходить? Либо g8, либо f6. О, либо h6, да? По общему понятию на g8, конечно, королем. Но там в каких-то вариантах ладья e1, ладья полезет. Вот что мне не нравится. Но давайте конкретику посчитаем. Ферзь b2 шаг, король g8, слон f1, ладья d2. Я к пункту f2, может, быстрее прицеплюсь, чем он ко мне вообще. Куда ферзь уйдет? Может на b5, кстати. Но у соперника так скоро со временем будет проблема. У него осталось 1,5 минуты. И когда вы в блиц играете, этого много. А когда вы играете в рапид, вы не успеваете морально, чисто психологически перестроиться. И это уже не так много времени, как кажется. Не так много, как хотелось бы. Ой, ничего себе. То есть соперник решился на такое грубейшее ослабление позиции. Не понял, ладья d2 не заканчивает партию? Нет, ну выглядит все у него плохо. Но проверим. Ладья d2. И что? Ферзь f1 единственный ход. Нельзя всякие h4 включать, потому что ферзь c5 шаг промежуток. Нет, ну это выглядит абсолютно безнадежно для него. Нельзя так было ослаблять конкретно позицию. Тут он совсем уже встал куда-то не туда. Ферзь e3 шаг есть, ферзь c5 шаг есть. Слон на f3 постоянно поглядывает. Где-то ладеечку подцеплять хочется. Идей полно.
Идей полно. И так хорошо, как говорится, да, и эдак неплохо. Ферзь шах, ладья f2. Как-то на f3 ударить в какой-то момент просто и закончить партию. Давайте так и сделаем. Шах, король ушел, ладья f2. Еще посмотрим. Ну да, сюда, сюда. И хочу слон бьет f3 выиграть партию. Ему надо уже думать об эндшпиле, наверное. Это его единственный шанс. Но даже тут нет удара ладья f3. Смотрите, какой. Опа, смотрите. Ладья f3. Ой, какая красота. gf, ферзь f3 шах и ферзь g2 мат. Вроде меня не глючит, рубим. Ничего не зевнул. gf, ферзь f3 шах и тема диагональ. Свистячая диагональ, да? Свистячая диагональ. Слушайте, ну да, такая прям у нас тема-то получилась. Атака красочная. Ладья f3, какой ударчик. Взяли. Нет, ну это все. Тут еще висит. Защищает он. Так, ладья e2 нельзя. Слон срубит, к сожалению. Так, а давайте-ка ладья g3 нападем. Заставим слона встать на f1 и ладьей на a3 вернемся. Вот так сделаем. Ладья g3 напал на пункт. Он ладью может защитить, кстати, еще. Не хочет, да? Тогда не очень ход сделал я. Ну ладно, как говорится, ничего не испортил. Давайте слона еще по центру-то поставлю на d5. И короля, наверное. В бой идут старики. Может h5, h4 еще затолкать, чтобы ладья... Ну, уже поздно, было до этого. Ладно, ладьей присмотрелись к пешке. Симпатичная пешечка-то, согласитесь. Если ладья со второй уйдет, моя зайдет на вторую. Сразу предупреждаю. Предупреждаю заранее, буду стрелять. Ага, ну все, погнали наших городских. Так, сюда побежали. Нет, не седьмую, то зачем сказать? Сюда пошел тогда. Может, ладья 2 уже разменяем? Давайте разменяем эту ладью. Че? Ну да, ладья 2. Нет уже никаких ударов, там король просто рубит. Ладья 2. Все, меняю ладьи, перехожу к этой пешке, партию выигрываю. Без вариантов. Тут даже я любого обыграю. Не, ну тут вообще еще такой бэм неприятный. А ладьи-то я все равно поменяю, дружище. Да, соперник сдался. Давайте проанализируем партию. Правильно ли я рассуждал во время партии. То есть, смотрите, что я рассуждал. Ну, давайте дебют опустим. Так, во-первых, я рассуждал... Ну, b6, кстати, первая линия компьютера. Все опять. Скоро будет бан, видимо, меня. e5. Я рассуждал, что... вот тут конь... Так, где, кстати, включить стрелочки? Вот так. Да, слон b5. Все-таки сильнейший ход сделал соперник. Слон b7. Нормальный ход я сделал. Вот почему... Ну-ка, давайте правильно рассуждал. Взял. Помните, я говорил ферзь d5 и на f4 слон b5. Есть такой ход? Так, ферзь b5, взял. Ну да, оценка компьютера нули. Хорошо, я пошел. Взял. Ну все, правильно, сюда. Я правильно сыграл. Взял. Правильно, сюда. Ну, нормально, сюда. Правильно, сюда. Взял, сюда. Ферзь g5 тоже там, видели, проскакивал у компьютера. Ферзь g5. f3, ладья d2, верно. Тут a6 еще. Ну, ферзь e3 шаг точно такой же по силе ход. Один в один. Сюда, ладья f2, правильно. Сюда и взял. Ну, почти всю партию по первой линии получилось. Даже ладья g3 здесь неожиданно правильно сыграл. Вот тут говорю, h5, h4 надо было стоянку ладье подготовить. Ну, король f6 по первой линии. Да, красота, друзья, красота. Сюда. И ладья a2 тоже первая линия. Ладья g2, соперник сдался. Точность 99,9, видимо. Так, друзья, переходим к позиции, которую я вам говорил. Здесь, что мы видим здесь? Была у нас такая позиция, я спрашивал вас, как за черных выиграть. Показываю. За черных выиграть таким можно образом. Здесь сразу не получается, да, как-то провести наши пешки. У нас защищенная проходная у соперника, но наша задача просто разбабахать его структуру. Сразу же 5 при этом играть нельзя. На взятие есть пешный прорыв и выиграют уже белые.
Выиграть надо аккуратно. Король переводится на f5, после этого проводим g5. И, например, на взятие я отъедаю здесь, король в квадрате пешки, эту и эту потом отъедаю. На такой ход рублю и иду здесь все откушаю. Вот такое простое решение. Ну а теперь новое задание, друзья. Перед этим, кто лайк не поставил, быстренько поставили. И новое задание вот такое. Очень простая, но очень симпатичная позиция. Здесь мат в 2 хода, двумя вариантами можно. Напишите ход белых, мат в 2 хода, двумя вариантами. Напишите ответ, друзья, в комментариях. В комментариях пишем, кто нашел оба варианта. Кто только один нашел, окей. Ход белых, мат в 2 хода. Здесь есть 2 варианта. Кто найдет оба, с меня лайк. А с вас подписка. Все, до новых встреч, друзья. С вами был международный мастер Матвей Щербин. Всем пока.